Добрый день, уважаемые друзья! Показываем, что мы сегодня установили. Печь Metabel Reign. Вот сейчас вот уже не первая протопка у нас. Здесь заказчик протопил предусмотрительно печь на улице заранее. Здесь стеновой пристенный дымоход. Вот сейчас мы покажем вам, как она горит. Тут разжигается. Сейчас подбросим дровишек, посмотрим на регулировки. Вот как это выглядит в готовом уже варианте. Так, и вот как выглядит дымоход стеновой печки Reign. 150 внутренняя труба, 210 наружная. Сэндвич с переходами, с отводами. Тяга отменная, достаточно для этой печки. 150 диаметр вполне. Здесь 2 метра сэндвича прямых, 2 угла под 45, 250, ну и горизонтальный участок там где-то в районе полуметра. Более чем. Вот подложили еще 3 поленца. Вот. И посмотрим, как мы... Ну, основная регулировка нижняя, то есть колосниковая. Попробуем мы ее перекрыть. Перекрыли. Смотрим на реакцию. Вот, огонь стал пониже. Перекрываем еще подачу воздуха на стекло. Практически, не знаю, видно или нет, угасает. Дальше. Ну, мы шибер вообще не трогаем, то есть здесь достаточно даже подачи воздуха в печку без регулировки, собственно, шибером. Под дождем ставили дымоход, и сейчас солнышко. Не очень хорошо видно. Ну, шикарно горит, конечно. Давайте еще раз чуть-чуть уменьшаем колосниковую. И на стекло. Даже не знаю, как тут. Наверное, подальше будет лучше видно даже без ног. Пускай прогорит полностью, еще добавим, прокалим. Сейчас еще покажу, как выглядит дымоход на улице. Ну вот сейчас здесь станет тепло, уютно. Стройка еще вся, ну не вся, но еще большая часть впереди, отделка. Вот, и будет комфортно здесь заниматься ремонтом. Приезжайте в наш салон, город Минск, улица Алибекова, 12Б. Будем рады видеть. До свидания.